Мы с вами продолжаем проект, который недавно были размещены 3 серии, где мы освещали плацдармы в мусульманском мире на примере Армении. Сейчас мы эту тему рассмотрим относительно Ливана. У нас традиционно в нашем консервативном аналитическом клубе Игаил Львович Ягуди. Мы даем ему слово. Всех приветствую. Мы продолжаем интересное сопоставление параллелей, отличия и, собственно, интереснейшее соответствие особого проекта, который, я считаю, не колониальный, а особый проект использования немусульманских меньшинств для превращения их в национальные государства в качестве плацдарма в мусульманском мире. Старейший проект, который начала Россия, первоначально задумали его западноевропейские державы, в дальнейшем Франция, и по сей день Франция присутствует в этом проекте, как даже если мы следим за самыми последними новостями из Южного Закавказья. Проект армянский, старейший, планомернее всего осуществленный, который привел к тому, что сегодня существует моноэтническое государство Армения. Следующий проект, проект ливанский. Очень интересный. Испокон века, собственно, старейшие вообще христиане, это христиане восточных церквей, и среди них есть такая интересная конфессиональная группа марониты. Это именное название, был такой знаменитый духовный деятель, которого так и звали Марун. И он основал, собственно, вот это направление в восточной, собственно, как несторианской, тоже монофизитской церквях восточных. Марониты. Это старейшие христиане, собственно, прямые наследники первых христиан. Первые христиане, они относились к семитским народам, говорящим на арамейском языке. И, собственно, арамейский язык является по сей день священным языком. В западной своей версии маронитов и в восточной версии несторианцев, которые живут на востоке этого региона, там, в горах Ирака, Курдистана, группы христиан, ассирийцы, так называемые по-русски. Неточное название, имеется в виду сирийская церковь, но так их назвали ассирийцы. Итак, Франция обратила свои взоры к этой общине где-то в первой половине, наверное, 19 века. Мы говорили об общем знаменателе всех трех проектов, это юдофобия. И грянул кровавый навет в Сирии, где-то на рубеже первой-второй половины 19 века, примерно в 40-х годах. Мусульманский мир до этого не знал такой гадости. Инициаторы были католические монахи, и оно опиралось на массы населения вот тех христианских церквей, собственно, и на французские юдофобствующие элиты. Был достаточно жуткий процесс по кровавому навету, и до того, как были в конечном счете оправданы, уцелевшие, уже немало людей успели погибнуть в застенках. То, что забывают сионисты, что провозвестниками юдофобии в арабском мире послужили как раз-таки христианские общины Ближнего Востока, получив с одной стороны соответствующее натхнение из Западной Европы, а с другой стороны, когда уже начался сионистский проект, то они, как бы демонстрируя свою лояльность общеарабскому миру, тоже, приложили руку к нагнетанию этой юдофобии. Далее, когда будем говорить о сионистском проекте, мы увидим очень интересные переливы вот этого момента. Так или иначе, обратили взоры в Западной Европе к христианской группе, этой ближневосточной, населяющей
побережье Ливана. Ливан это было чисто географическое название, которое никак ни с какой государственностью не ассоциировалось. Исторически никогда. Точно так же, как название Палестина. Название Палестина 100 лет назад это было чисто географическое название, которое ни с какими государствами не ассоциировалось. Там жили разные народы, разные конфессиональные группы. Между мусульманами и христианами, надо сказать, были довольно нормальные отношения. Тоже между мусульманами и друзами. А друзы это еще одна очень интересная этноконфессиональная группа. Очевидно, так же, как и христиане, коренные христиане значит, Ближнего Востока, они восходят еще к семитоязычному, к финикийскому населению. Друзы, скорее всего. Есть указания на это. Если начнем сейчас рассказывать, все не успеем. То есть они, это не мусульманская секта, то есть, конечно, это можно рассматривать как мусульманскую секту, те или иные религиоведы, я считаю, что это не так, это отдельная авраамическая конфессия, и они, безусловно, восходят исторически и чисто этнически к доарабскому населению, собственно, этих земель, так же, как христиане, марониты. Ну, естественно, родной язык, литературный язык, там уже последних 1000 лет у них у всех арабский. Друзы с христианами имели серьезные терки всю дорогу. На Ливане, не в Ливане, а на Ливане. Словом Ливан назывались горы, ливанские горы. И вот в середине 19 века имели место серьезно, это все была одна единая турецкая империя, может быть, будет снова до этого. Имели место терки между христианами и мусульманами, они были улажены, но продолжились сильные терки и разборки, уже как было запущено это дело между друзами и христианами. И тогда Высокая Порта уладила это дело воистину Соломоновым образом. В этом маленьком регионе по административному делению Турецкой империи было назначено 2 каймакама. В горах Ливана, где жили друзы и христиане, был назначен друзский каймакам и христианский каймакам. Разумная вера. Территориально культурная автономия, о которой говорил еще товарищ Сталин, правильное решение. Увидели это дело французы и сказали: так, отлично, мы имеем начаток христианской государственности на этом погано-мусульманском Ближнем Востоке. Далее имела место Первая мировая война. И мандат Лиги наций на управление территориями. Ну, колонии Германии, понятно, она много не имела, что было, отобрали. А Турецкую империю ее вообще всю раскидали. Образовалась этническая, светская Турция, внезапно моноэтническая, после депортации армян, после депортации 2 миллионов примерно православных греков, коренного населения Малой Азии, тоже в результате событий, которые великолепно провоцировала и всячески направляла Антанта. И арабский Ближний Восток, который якобы освободили из-под турецкого ига, из-под которого он совсем не собирался освобождаться. Его освободили, для этого придумали арабское восстание, которого фактически не было. И в качестве освободителей арабов от злых турок пришли французы и англичане и поделили это дело. Англичане получили мандат на Палестину, Трансиорданию и Ирак, а французы на Сирию и Ливан. А Ливан. И тут французы делают интересное дело. Они проводят перепись примерную, они смотрят, где живут христиане-марониты. Они живут там, где живут испокон века. Нигде не составляя никакого большинства. Кроме маленького горного анклава, где они имели своего каймакама, чтобы кончили терки с друзами, которые фактически жили как анклав, и они территориально пересекались, эти анклавы. А христиане, это же надо, живут на довольно большой территории разбросанной, и нигде не составляя большинство. От юга нынешнего государства Ливан до самого его севера.
самую малость столица в основном в горах. Берут и проводят всю эту границу. И так ловко ее проводят, что на тот момент насчитывают христианское большинство, игнорируя, естественно, демографические тенденции, которые с конца 19 века шли так, что христианская рождаемость вниз, христианская эмиграция на весь свет, масса выходцев из Ливана, живут в Южной Америке, например. Ну, подловили такой момент и сказали, будет тут Ливан. Большой Ливан, так это назвали. Не то, что какой-то очень большой. 10 тысяч квадратных километров. Запомним эту цифру, а точнее вспомним. 100 на 100. Мы помним, что Араратская республика первоначально тоже было 10 тысяч квадратных километров. И сейчас 29 тысяч квадратных километров составляет. Первоначально территория, которую выделяли под сионистское государство, тоже было 10 тысяч. Но потом подправили, сделали 14 тысяч, сейчас занимают, ну, фактически контролируя те же 29 тысяч квадратных километров. Это очень интересно. Мандат Лиги наций. Французы пишут конституцию в 26 году этого Ливана, как бы превращая его в государство-протекторат и устанавливая там интереснейшую систему этноконфессионального разделения государственных должностей, выборы, да, демократический выбор, республика, они провели опрос супердемократический, выбрали 220 самых уважаемых людей Ливана. Ну, кто там, я знаю, профессиональные деятели, общественные деятели, бизнесмены, там, то, все, короче, какую хотите форму правления. Ну, все высказались за республику, а за что им высказаться? Эти были бы не прочь короля, эти там не прочь султана, эти, ну, как бы, говорят, будете жить в одном государстве, хорошо. И поделили по принципу, значит, и так вышло, что христиане будут иметь большинство. 6 к 5, и должности, вот, глава будет обязательно христиан. Самый первый президент всего этого дела, он был вообще даже православного вероисповедания, араб. То есть там было не только марониты, арабы-католики, арабы-православные. Арабы-православные, по-простому, они непосредственно были связаны и с русской православной миссией на Святой Земле, и с московскими православными учителями. Православные люди, да. Одним словом, Лига наций возникла и провозгласила незыблемые гуманистические права, полное равенство людей, абсолютно независимо от их личной самоидентификации. Может быть, как говорится, хоть негры по клоны годов изъясняться исключительно по-русски, со всеми остальными вариантами. А тут в официальном документе, а именно этой самой Конституции для государства-протектората, так называемый Большой Ливан, который создают французы, расписывается до мелочей, там примерно 20 этноконфессиональных групп. Всем им даются какие-то представительства, дихотомное деление христиане и нехристиане, друзам свое представительство, в зависимости от этого должности государственные, выборы в парламент по соответствующему ключу. И это утверждает Лига наций. В лобовом столкновении с принципами, за пару лет до этого установленными ей уже Лигой наций, как незыблемые для ее существования. Ну, потому что Лига наций дала мандат, и на утверждение Лиги наций Франция подает, значит, эти дела. Вот. Что мы из этого видим? Далее мы увидим это, когда будем обсуждать, будем подробно обсуждать резолюцию 181, так называемую о разделе Палестины. Совершенно химерическом и невозможном иметь место быть в реальности, где, значит, на полном серьезе оперируют понятиями арабы и евреи, как, значит, вот понятиями, так сказать, вокруг которых все должно строиться. Тоже в полном лобовом столкновении противоречия с принципами Организации Объединенных Наций, только что возникшей, которая четко говорила, что полное равенство всех, право человека жить там, где он родился, право человека оставлять свою страну, ну, туда, где его готовы, и возвращаться в свою страну, да. И это уже было отработано на примере этого так самого, значит, созданного Ливана. Ливан вдруг становится государством из географического понятия.
Дальше вот эти ливанские христиане, они смотрят на Европу, они прозападной ориентации, они по французской ориентации, учатся всему хорошему. В фашистской Испании создаются фаланги и создается партия Эль-Катаиб. Эль-Катаиб — это значит, на арабский язык так перевели слово фаланги. Подразделение, да, просто как бы подразделение, записанное база данных, да, то есть слово Аль-Каида — это знаменитое зловещее, что оно просто значит база данных. Чего? Да, запись, записанная организация, списки. Вот, но второй язык там французский, оно называется Le Phalange Libanese. Фаланги, слово фаланги по испанскому образцу. Начинается Вторая мировая война. Ну, как бы против кого фаланги? Понятно, против всех нехороших, которые не мы. Это чисто марониты создали. Надо сказать, что не православные. Католики в некоторой степени православные не имели отношения к партии значит, фалангистов. Идея какая? Должно быть наше маронитское государство. А что делать со всеми немаронитами на этой территории? Это есть такое талмудическое выражение «цорих июнь». Это вопрос, который подлежит пристальному теоретическому изучению. Вот. Этот вопрос пристально изучали армяне, добившись моноэтнической территории 29 тысяч квадратных километров, многочисленные депортации мусульманского населения, о которых мы рассказывали в предыдущих сериях. Это пытались осуществить сионисты с подачи по факту резолюции невыполнимой 181. И, очевидно, об этом мечтали и марониты, создавая свою партию фаланги, иначе для чего они ее создавали. Никаких нападений на христиан и, собственно, вооруженных столкновений по факту в Ливане 20-30-х годов там не было, там было такое тихое экономическое процветание, в общем-то, связи с Францией были не только какие-то там гнусные идеологические колониальные связи, это связи экономические, это технологическое развитие, в общем-то, как бы там люди более или менее успешно развивались, процветали и т.д. Грянула Вторая мировая война, Франция успешно превращается в коллаборационистскую державу Виши. Ну, поскольку Виши располагается в южной части Франции, эффективно не оккупированной, то все колонии они подлежат режиму Виши. Режим Виши заводит свои порядки в Северной Африке и пытается там начать гнобить евреев, даже без того, чтобы Рейх на это обратил внимание. Ну, как-то Рейх мало интересовала Северная Африка в этом плане. И, соответственно, под режимом Виши оказывается Сирия и Ливан. Такое дело британцам совсем не понравилось. В 1941 году грянул пронацистский путч в Багдаде, подавленный британцами, и британцы просто захватывают Ливан и Сирию из рук режима Виши. Когда мы говорим о выделении территории, потом мы посмотрим интереснейшие моменты, как, значит, обозначались территории под сионистский проект. Был момент в 2020 году, когда эти два проекта столкнулись. Значит, британский мандат, который двигает сионистский проект, и французский мандат, который двигает, значит, бредовый проект создания христианского государства в фиктивно выделяемом из географического названия, значит, государственного образования Ливана. И вот в одном месте нашла коса на камень. Дело в том, что на территории нынешнего государства Израиль находится большая маронитская деревня, тогда селом, поселок полусельского, полугородского типа. Сегодня там большинство населения, кстати, мусульмане. Большинство населения мусульмане, но не так было 105 лет назад. И вот эту самую южную точку, тоже ее хотели французы включить в ливанский проект. А уже там облюбовали сионисты, там уже было сионистское поселение. И там произошло вооруженное столкновение между сионистскими отрядами обороны
между арабскими отрядами, которых инспирировали французы. Вот. И в честь этого был назван город Кирьят-Шмона на крайнем севере нынешнего государства Израиль в память 8 погибших при этом столкновении, ну, значит, со стороны поселенцев сионистских. Ну и не удалось включить, соответственно, вот это место, которое называется Гуш-Халав, это старое географическое название, топографическое этого места, древнееврейское. И арабы его называют Кфар-Джиш, это Большая Мараницкая. Ну, сегодня, если там зайти, скажем, в Фалафину, в этой деревне, где мусульманин, значит, преспокойно, так сказать, ну, с мусульманскими именами люди в основном там живут сегодня, мусульманы большинство, но ты можешь видеть мараницкие, значит, блюда, виноградные листья, всякие такие, в меню оно написано, мараницкие. Ну, это как туристская, как бы, достопримечательность. Но французы имели в виду аж до туда довести границы вот этого своего дела. Короче, в 1943 году, значит, англичане вышибли Виши. Свободная Франция создана, не создана, Ливан объявляет независимость. Стали напряженные отношения в какой-то момент между партией Катаев и между французским правительством, даже еще довоенным и даже вишистским, потому что они типа хотели независимость. Но когда уже подходит дело к независимости, так ты понимаешь, что, в общем-то, ну, этнические чистки нереальны, конечно, никак. Значит, что? Первая, последняя перепись была переведена в 26 году французами. Христиане там составили где-то 55%. Ну, типа так оно и остается. Хотя ясно, что демографическая динамика, она это все меняет. Да и принцип этноконфессионального ключа в управлении государством, это принцип вообще супер бредовый. Это вообще, я считаю, даже вот эта конституционная структура государства Ливан, которую французы придумали, его вообще должны изучать не только политологи, но и клинические психологи. Вот. Но так или иначе, что сказала христианское руководство мусульманам? Говорят, поймите идею. Мусульмане говорят, мы не понимаем идею Большого Ливана. Большой Ливан, эти 10 тысяч. Ну, хорошо. Был там у вас христианский каймакам. И заведите себе там, что хотите. Анклав, автономию, да хоть государство там размером с Монако или там Монте-Карло. Ну, пожалуйста. Ну, почему это все вот эти земли, где живут друзы, шииты, сунниты, кто хочешь? Поймите Большой Ливан. Во-первых, ну, в большом государстве как-то лучше. Есть большие преимущества. Экономические. И у нас будут связи с Францией. Франция будет сейчас, вот она становится державой-победительницей скоро, в 1943 году, да? Вот. Сейчас уже из оккупированной Франции будет держава-победительница, про Виши все забудут. А наши наработанные связи, сказала партия Катаев, они помогут всем развиваться. И мусульмане приняли идею Большого Ливана. Так была объявлена независимость этого государства Ливана. Ну, понятно, если под совершенно шизофренические формулировки создается государственная структура, терки будут непрерывные, вооруженные столкновения начинались, прекращались, мутили американцы, мутили французы, гражданские столкновения. Всегда много людей хорошо живут от того, что нарушают мирную жизнь. В принципе,